вообще мужчины или женщины чаще страдают от сексизма? И вообще, если касаться личного опыта, на самом деле чаще как будто обращаются женщины. Но на самом деле по статистике, если брать вот за 22 год было исследование классное, там на самом деле распределение одинаковое. То есть нет никакой значимой разницы между мужчинами и женщинами. Страдают все. Ну, просто женщины за собой, наверное, следят. Ну, за может быть, здоровьем, да. но Ну, или, как знаете, раз на самом деле мы же субъективно оцениваем, да, и я могу, например, просто на женщин больше обращать внимание, они у меня больше отпечатываются в памяти.